дорогие подписчики и зрители моего канала, с вами Песочек, и сегодня я продолжаю играть на этой замечательной карте под названием Кубоблок. Остановились мы на том, как мы поторговались с жителем в аду, немножечко занимались фермой арбузами и улучшили свой домик, сделали распределение, где что находится. Так, это я могу забрать. О боги, вот где-то таблички была. Так, таблички мы ложим в блоки. Это, пусть к блокам относится. А это руды, вот сюда. Вот наши ачивочки. Отправиться в край, сделать ферму монстров, сделать мигалку. Так, собрать жемчуг эндера, сделать генератор обсидиана, вернуться из края, использовать наковальню, использовать варочную стойку, найти пластинку. Как все это сложно. Так, давайте посмотрим, что у нас по достижению. Стук колес. Проехать вагонетки не более 1 км за раз. Вот они, рельсы наши. 17 рельс, наверное, не хватит. Так, как там они крафтятся? Окей, давайте как-то пойдем на логику и попробуем скрафтить. Так, вот эти вот блоки мне, они не нужны совсем. Значит, переделываем. И так, значит, тут палочки, а тут железо. Нет, смотрите, реально. Окей. Ей. Как же тогда крафтится? Точно уж не так вот. Да хватит выдышать. Блин. Окей, давайте-ка я сейчас сделаю вот так. Переключусь в креатив. Вот это железо выкидываю, вот эти вот палочки выкидываю. И беру себе стак рельс. Все, вы ничего не видели, я потратил 30 железа и 30 палок. Все, у меня есть стак рельс. И все, надеюсь, вы меня как бы простите. Так, это сюда. Так, и что мне еще нужно? Давайте же возьмем... Так, все вещи. Они у меня находятся... нет. Да, вот здесь. Меч. И еда. Окей, вагонетка в блоках. Вот. И давайте же начнем где-нибудь размещать. Нет, мне нужна... Так, кирка есть. Мне теперь нужна... Вот она. Еще возьмем на всякий случай вот эту вот лопатку. И давайте же прокопаем здесь путь. И вот так. Господи! Что это такое? О, господи. Бред. Железа много. Просто тупо начал копать. Провалился. Так, давайте тогда... Где тут? Так, нет. Вот так вот сделаем. Так, где тут? Да. Вот так вот. Это уберем. Так, давайте возьмем булыжничек. Вот так вот. И туда дальше будем ехать. Так, значит, вот это вот лишнее все мы закрываем. Все, никто ничего не заметил, лавы тут не было. Все.
Так, еще пойду-ка я за факелами. Факела мне понадобится. Здесь вот так, наверное. А сделаю АВ2 блока я. Так. Думаю, будет нормально. Так, давайте даже сделаем вот так вот. Там кнопочку поставим. Вот так вот. Так, мне надо. Что мне надо? Факела. Давайте возьмем палочки. Так, нет, у меня есть 49 факелов. Давайте перекусим. Я уже что-то жрать захотел. Все, выдвигаемся. Тум-тум-тум-тум. Окей, давайте сейчас сделаем вот так даже. Так, давай, варись. Подождем, пока сварится. Давай, я верю в тебя. Так, камешек есть. Все, получили кнопку за место ачивок. Так. Да, нормально. Так, ну, поехали. Настройки на ярко, все нормально. Нет, надо, значит, идти вот так. Так, давайте. Думаю, вот здесь уже... там домик жителей, блин, забыл. Вот так вот. Нет, давайте сделаем вот так. Первое. Будет первым кирка, а вторым будет у нас лопата. Давайте сразу туда внутрь прокопаем. Почему-то здесь все из земли, но у меня сейчас это плохо видно. На съемке это вообще, наверное, не видно. Ну, боги. Почему вы так жестоки со мной? Обошлись так жестоко. Ладно, булыжник в бой. Не подведи, булыжник. Ты мне нужен. Я бы мог либо это ускорить, либо это пропустить. Ну, нажать на паузу. Хотя, не знаю, ускорять неохота, потому что сначала надо ускорить, потом... либо поделать какую-нибудь еще картиночку сюда. До каких моментах вырезать кое-что. Это слишком будет долго. Так что давайте-ки. Окей. Я лучше как бы попытаюсь это сделать. Ох. Так, ну. Километр тут, конечно же, нет. Ты, ползучая тварь. Все, погнали. Мне нужно много булыжника. Я знаю, у меня есть 2 стака булыжника, но давайте лучше подобываем его здесь. Да, это будет очень долго, мне так кажется. Ну окей, это слишком долго. Давайте-ка лучше... Давайте. Я возьму булыжник. Вот в таких количествах. И сейчас я хочу пособирать урожай. Так. Ох, урожая будет много. О, как я люблю все собирать, когда все созрело. Сейчас надо будет нам еще поспать, потому что уже темнеет. Да, вот в чем проблема. Так, я много чего тут оборонял. Так, ну все, что ли? По-моему, таки это все. Окей, можно засаживать. Капец, пшеницы маловато, всего лишь стак. А вот
Семян слишком много. Ну окей. В принципе, ферму я убольшивать не собираюсь. Какого черта мне не надо? У меня этой пшеницы куча, особенно моркови. Сейчас бы пойти еще и морковь собрать. Но сегодня, знаете, я бы хотел посвятить серию каких-нибудь ачивках. Так. Стук. Так, алмазы выполнено. Бедигаста. Его же огненным шаром. Так, сварить зелье. Надо будет... я сейчас сделаю много ачивок. Ну, хотя бы попытаюсь. Так, ну... Давайте рассадим все. Здесь еще пшеничка спряталась. И надеюсь, вы поставите лайк, потому что я пытаюсь довольно-таки часто снимать для вас. У меня много видео, не понимаю, почему от меня каких-то 2 чувака отписались. Но сейчас, как вы видите, я сделал конкурс на своем канале. Он продлится месяц до 1 мая, сейчас 3 марта. Так, сделать ферму монстров. Нет, не сделано. Забрать яйцо дракона, получить все достижения. Окей. Давайте... Так, что у нас тут есть? Блин, скоро все заполнится. Давайте гнилую плоть выкинем. Она нафиг не нужна. Давайте весь тростник переделаем в листочки. Давайте просто вот так наугад. Так. Так. Тень. Ладно. Все, тут куча тростника. Господи. Нет, мои ачивки. Давайте же освободим. Мне вполне хватит 3 стаков, думаю. Вот это еще. Мусор. Вот. 3 стаков мне вполне, думаю, хватит. Просто так заполнять не хочу весь. Так, мяско. Лучше жареное. Вот просто так был сундук заполнен одним тростником. Ну, сейчас он не одним тростником, но тут много моркови, много какао-бобов. Так, это сжечь. Мне не нужно. Это использовать. Все, давайте выкинем. Хорошо, бесконечный источник. Просто подходим и выжигаем. Так, вот это не нужно. Это... Ну, давайте землю еще выкинем. И все. Думаю... Нет. Все, давайте используем яичко. 1, 2, 3. Да почему же никто не выпадает? О! Мини-чайки. Окей. Так, ты что тут встала? Окей. Все. Давайте опять размножим всех по 2 кругу. Давайте поспим. Меня не устраивает ночь. Так. Ждем. Да, помню этот баг. Так, ну что там? Все пережарилось. Давайте-ка посмотрим все печки. Тут все пусто. Оружие. Так, тут еще еда хранится у меня. Так, давайте... бумагу куда? Давайте блоком, что ли. Что я хотел? Так, вспомнил. Это все на пережаривание. Так, значит, размножим свиней. Размножим этих коровок и... Как там их называют? Куриц. Так. Давайте. Не-не-не-не-не-не-не.
твой выбор. Зря тогда накормила. Ты с этой, а ты просто покушай. Так, ну надеюсь, так. Надеюсь, все нормально. Да, смотрите, у нас все нормально. Давайте же парочку убьем. Вы ничего не видели? Так. На, держи, покушай. Так, сколько еще осталось? Офигеть, у нас еще... Нафига? У нас еще 4 коровы. Окей. Все. Мне хватит раз, два, 3 коровки. Отлично, просто мяско и кожи. Так, идемте к этим. Что у вас тут? Не, давайте пройдем через свиней. По дороге их размножим. Таким вот образом. Еще с тобой. Ты просто покушай. Отлично. Умирай. Так, ну-ка, идите за мной. Сколько вас там? Вас теперь не Вот, все. Вас 3, да? Окей. Все, 2. Размножитесь потом. Давайте всего лишь по 2 оставлять. Давай. Окей, все. Ты выполнил свой долг, размножил всех. Все, осталось 2 коровки, 2 свинки. Должно быть 2 курятинки. Раз, два. Нет, хотя курятинок я убивать не буду, мне они нужны. Я их просто размножу. Все. Так, давайте поедим. Так, ну, пусть курятинов будет много, в принципе, они мне не мешают. А вот с них мне нужно мясо. Так, осторожненько. Вот так. Не протолкнуться у вас тут. Короче, я тут размножаю всех. Вот таким вот образом. Вот. Нет. Закрой. Ладно. Сейчас будем уничтожать по одному. Привет. Мяско, кожа. Привет. Мяско, кожа. Закрыть, закрыть. Привет, мяско, кожа. Привет, мяско, кожа. И сколько вас тут? Окей, давайте от этих убьем, они лишние. Все, нет. Ты лишний. 2. А потом 2. Ну, курятинок много. И 2. Все. Пусть только будут по 2. Все нормально. Так, яичко не снесли. Не, ну нормально. 10 кожи, пусть они там растут. Блин, еды у меня просто куча. Это давайте сюда. Это вот сюда. Офигеть. Просто офигеть. Я рад, как... Вот, честно, дорогие друзья, посмотрите примерно первую серию или вторую серию Кубы Блок и увидите, как я там помаленечку развивался. А сейчас я уже, сами как видите, развился. Так, листочки. И мы создаем книги. Немножко будет сложно создавать книги, потому что как бы... Точнее, не книги создавать, а зачаровательную комнатку. Ну, книги, в принципе, тоже будет сложно создавать, потому что мало коровок. Да, вот это вот проблема. Ну, может быть, я ведь видел коров. И я посмотрю. Приручу там еще одна. Так, значит, все, у меня кончилось. Окей, давайте книги. 13 книг. Давайте соединим доски с книгами. Книги, по-моему, такие по сети, хотел сказать, посередине. И только 4 книжные полки, да? Издеваетесь. Только Хотя, постойте-ка. Да, 4 книжных полок, но... Не-не-не-не-не. Так, у меня есть топор. Топор.
Топор, топор. Вот он, топор. Надеюсь, вы знаете, что я хочу... не туда. Надеюсь, что вы знаете, что я хочу сделать. А вы ведь знаете. Это связано с книжными полками. Нет. Жить... Быстро зашел обратно, придурок. Зашел быстро обратно, придурок. Что у тебя можно купить? Булыжник уже нельзя. За булыжник 10 золота. Нет, не нужно. За 27 5 булыжник. Говно. Говно. Ну, давай куплю. Давай еще куплю. Ладно. Давай еще куплю. Ну ладно, как хочешь. Целых 20 каменных ключей пригодится. О, шерсть. Давайте тоже купим. Какого фига? Ну. Дубовая плита, блин, бред. Окей, давайте тогда купим у него дубовых плит, а потом... Где эти дубовые плиты? Что за бред? Ну окей. Вот они вынуждают покупать. Все. Господи. Сколько у вас тут вещей? У вас тут их бесконечность. Теперь зайди. Ладно, бегите. Ублюдки. Самим же хуже будет. Ну, хотя нет, у меня тут не спавнится монстры, все будет нормально. Но если вы отправитесь в ад, то вы просто придурки будете. Так. Окей, я у них купил много вещей. Давайте их все сложим. И... Что я хотела у них сделать? Я хотела у них обворовать. Так. Идемте. Куда? Блин, они же у них внизу. Конечно, прикольно это декор. Так, все, это уничтожаем. Ну ладно, красиво. Так, быстрее сюда. И сколько у нас получится? Давайте же посмотрим. Думаю, нормально, немало. Окей. 6 книжных полок. Ну, нормально. Ну, потом коровки-то будут расти, мы все будем убольшиваться, да, типа расти как бы. Так, еда. Ну ладно, срать. Так, давайте пока полочки сложим вот сюда вот и продолжим наше строительство железной дороги для выполнения ачивки. Так. Ладно, наверное, я сейчас нажму на паузу, народ. Коровка? Окей, я ее потом приручу. Нажму на паузу, народ, и на вот таком вот красивом виде пока что закончу. Увидимся через секунду. Ну разве это не красиво? Вы только посмотрите, как это красиво выглядит. Шахта, спуск, башенка, джунгли, нижний биом, зимний. О, черт. И все, я продолжаю. В общем, все, булыжник закончился. Я временно вышел из Майнкрафта, и все-таки я разобрался, как крафтить. Ложим. Так. Ложим. Временно закончу.